В 2005 году мы начали проект и собственно с чего все началось, поскольку как бы, тогда вновь э, ну, пришедшая власть э, говорила о том, что вот, одно из главных завоеваний э, обновленной власти это значит, дарованная журналистам, дарованная медиа свобода слова, право на свободу слова, право говорить свободно и так далее и так далее. А поскольку я уже раньше как бы, занимался проблемами взаимоотношений медиа и власти, журналистики и власти, до этого у меня было несколько историй, на которые я выезжал, просто связанные с журналистами, и был такой небольшой проект до этого так и назывался, группа быстрого реагирования. Это был совместный проект медиапрофсоюза и Института массовой информации, когда на резонансные события, которые происходили в Украине с теми или иными журналистами, мы выезжали и пытались понять, что происходит. То есть вот зная уже как бы не с чьих-то слов, а зная действительно, что происходит на самом деле в украинской журналистике и вокруг журналистики, я, собственно, и позволил себе усомниться в правдивости заявлений, собственно, как президента, так и его окружения о том, что вот нынче дарована свобода слова. Был и остаюсь убежденным в том, что без независимого журналиста никогда не будет независимой Украины. Журналист, свободная пресса, неотъемлемая часть усовершенствования общественной жизни, формирования национального прогресса. Полгода судебных слушаний лично для меня закончились нервным срывом. Если бы не поддержка моих коллег, не знаю, что бы было. Было действительно сложно отстаивать свою точку зрения, право на профессию, право на свободу слова. В любом случае попадал за те самые дела под ту самую статью. Одна статья, если публикую, то мне было предусмотрено до 8 лет заключения. Вторая в случае победы Виктора Януковича за отказ публикации на те же самые 8 лет меня могли бы притянуть. Есть несколько историй, в том числе... Там же мы говорим в частности и об истории небезызвестного, как в Крыму, так уже и в Украине Владимира Лутьева, которого долго пытались посадить. Но ну, в итоге я как бы, тешу себя надеждой, что и не без нашего участия все-таки ему удалось отстоять и доказать то, что он не, не являлся потенциальным убийцей депутата Котляревского.